Всем привет! Сегодня покажу проблему со стуком под торпедой справа. Это касается автомобилей Volkswagen Jetta, Skoda Octavia и похожих на них. Проблема одинаковая. Бывает есть, бывает нет, но тем не менее. Проявляется проблема на прогретую. Когда двигатель прогрет, появляется равномерный стук при работе двигателя где-то там, в той стороне, то ли под торпедой, то ли под ногами водителя, непонятно. Стук только на прогретую, когда едешь. Бывает, когда стоит машина, но реже. Сейчас я покажу причину этого стука. Машину я поднял. Давайте вместе посмотрим, что у нас тут тарахтит. С правой стороны я уже снял пластиковый короб. Вот такого вида он. Вот он лежит. И что мы видим под пластиковым коробом? Здесь проходят трубки подачи топлива. Вот топливный фильтр у нас. Черная трубка — это подача топлива, а белая трубка — это вентиляция топливного бака. И вот вентиляция топливного бака у нас и тарахтит. Вот эти трубки, они проходят внутри лонжерона или усилителя. Они тут свободно перемещаются и издают вот такой вот звук. Я опущу машину и покажу, почему она тарахтит. Ну, скажу так. Эта трубка подключена к электроклапану, который создает разрежение в трубке. И клапан открывается-закрывается, и периодически, соответственно, трубка повторяет открытие-закрытие клапана. То есть, когда разрежение появляется, трубка сжимается. Когда разрежение пропадает, она выпрямляется. И, соответственно, там, где трубка касается кузова, и появляются звуки соответствующие. То есть моя цель сейчас зафиксировать трубку в коробе. Для этого я буду использовать поролон. Запихну его, разопру трубки, и они перестанут шевелиться. Потому что, посмотрите, тут вообще никакой фиксации. То есть вот здесь зафиксировано, а дальше она просто идет в лонжероне. То есть тут порядка метра. Свободно трубка шевелится внутри и издает противные звуки. Вот он, ваш противный звук справа под торпедой. Вот так вот, вложив поролончик. Я думаю, что трубочкам будет более комфортно. Они теперь не шевелятся, не будут издавать противные звуки. Вот я и добрался под капот, и сейчас вам покажу, почему появляются стуки. Это впускной коллектор, в нем образуется разрежение, это абсолютно нормальное явление, и автопроизводители этим пользуются. Под капотом установлен электроклапан, как вы видите, здесь две трубки и два провода. То есть тут внутри обычная электромагнитная катушка, которая открывает, закрывает проход отсюда сюда. Когда подается сюда напряжение, катушка открывает клапан, и разрежение с впускного коллектора идет в бачок с активированным углем. Бачок с активированным углем подсоединен прямой трубкой к вентиляции бака, и, соответственно, пары топлива засасываются в этот бачок и конденсируются там в топливо. В чем беда? Задумка отличная, все хорошо, все работает, но со временем трубки пластиковые, они немножко рассыхаются, теряют свою эластичность, становятся более жесткие, немножко уменьшаются в диаметре и появляются лишние вибрации. То есть трубка уже не так жестко зафиксирована, и она может немножко люфтить.
И так как, я уже повторюсь, клапан работает не постоянно, а то включается, то выключается, ну, примерно вот так вот, с такой частотой. Немножко чаще это происходит. И, соответственно, разряжение внутри трубок то появляется, то пропадает. Это заставляет трубки сжиматься с точно такой же частотой. И когда у трубки появляется дополнительная подвижность, она может стучать по кузову. Лечится это просто. Если вы посмотрите, я поставлял поролон, распер короб там, тут, и внутри под вот этой вот пластмассиной открутил колпачковую гайку, снял вот эту светленькую серую пластмассину и засунул в короб тоже поролон, который будет теперь надежно фиксировать эти трубки и не давать им стучать. Вот и все. На этом ремонт закончен. Если мое видео было полезно, ставьте лайки. На этом все. Всем пока. Удачи. До свидания.